Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Телец. Таро прогноз. Цыганский старинный пасьянс. Таро на неделю с 5 по 11 мая. Что изменится? Или, что, быть может, заставит измениться вас, мои дорогие тельцы? Давайте узнаем, с чем могут быть связаны события будущего, именно будущей недели, или в какой сфере жизни вы будете принимать важные решения, или что-то корректировать. И, конечно, узнаем, к чему это все идет, какое продолжение следует. И знаки судьбы достанем карту, которая нам расскажет, что для вас важно учитывать или нужно услышать. И, конечно, будем реалистами, мои дорогие тельцы, поскольку карты Таро– это лишь метафора, инструмент для самопознания и как осознание глубоких внутренних процессов, которые происходят в вашей душе и формируют как раз эту самую проблему. Цель нашего расклада– найти решение этой проблемы, прожить ее через образы, может быть, карт эмоционально и снять напряжение. В первую очередь для этого мы с вами смотрим, наверное, расклады. И мы вместе размышляем, предполагаем и допускаем развитие альтернативных вариантов событий. И я должна сказать, май месяц– это месяц некоторые перезагрузки и спокойствия, по крайней мере, астрологические. Конечно, те процессы, которые и дела были запущены, они продолжат развиваться. Но все же, вторая половина года, она будет проходить в несколько ином ключе. И я вас приглашаю во вкладку «Сообщество», прочитать астрологический на май прогноз и сооценить с вашими планами, может быть. А также планирую сделать в ближайшем будущем второй расклад как событие до конца 2025 года. Но мы уже с вами смотрим, что спешит вашу жизнь, какие события будут связаны с этой неделей. И вот смотрите, у вас, мои дорогие тельцы, выпадает маска. Это кому-то вы не верите. Или вы чувствуете какой-то подвох. Может быть, и правда есть в вашем окружении такой человек, от которого, ну, чего-то такого однозначно хорошего нельзя ожидать. Здесь так, 50 на 50. Или когда вы понимаете, допускаете, мои дорогие. Может быть, кто-то не может, ну, пока объяснить это, но это на уровне вашей интуиции, что есть тот человек или конкретно, вот он мне транслирует одно, говорит мне одно, а сам может или подвести в любую минуту, или как-то поступить иначе. Поэтому, мои дорогие тельцы, сами имейте эту маску за пазухой. Не все однозначно, по крайней мере, на этой неделе. И, может быть, и вам придется некоторое среднее арифметическое искать для того, чтобы решить какую-то проблему, вопрос. Здесь не все однозначно. Не все как бы шито белыми нитками по черному. Может быть, оно и есть уже, что-то проясняется для вас. Но есть и те моменты, которые как в полутонах, которые вам только предстоит еще прояснить. Поэтому берегите себя. Что же спешит в вашу жизнь? Может быть, это вы задумали что-то такое интересное, и пока вы еще не видите, как вам решить какой-то вопрос. Смотрите, а ведь и правда может проиграться так, что тот человек, та персона или персонаж, кому вы прежде не доверяли, от него поступает известие. Но это один из тысячи вариантов. Почему? Колокол. Неожиданная новость, неожиданное извещение или какое-то неожиданное внешнее событие. Но поскольку у нас все-таки маска первая выпала, то, знаете, здесь как тайное становится явным. Вот такое может проиграться. Ладно, что спешит на ваш порог. Знаете, тут ведь что-то хорошее может на ваш порог спешить. Кстати, астрологически тоже. Для кого-то могут проиграться, к примеру, по части личной жизни, когда проясняются какие-то отношения. И к вам может вернуться человек с новой пылкой страстью из тех, может быть, разряда экс, которые вы, ну, имели отношения в прошлом. И была какая-то пауза, была какая-то игра, потому что маска– это игра. Какое-то театральное мастерство, скажем так, да, но я могу такое допустить, все-таки маска. А у вас выпадает еще лебедь, это искренняя любовь. И вот у нас маска, сообщение, будем говорить, неожиданное. И по колоколу это не, знаете, не есть, как вы что-то формируете, а это то, что формируется вне вашего желания.
Или, может быть, внешние события какие-то тоже могут проиграться, но, тем не менее, проигрывается и лебедь. Есть какая-то история любви. Или вы будете принимать по истории любви, по своим взаимоотношениях, по личной истории, какие-то важные решения. Но посмотрите, у вас есть доброжелатель. Есть и маска, а есть и доброжелатель. Но вы никому не верите, как я сказала. Но где-то вы правильно и делаете. Здесь нельзя замечтаться. Это время реальности. Но когда ангел, знаете, это может как божественные силы, как провидение. Даже провидение, будем говорить, вы получаете какую-то информацию, а тогда это как по судьбе. Лучше знать правду, чем жить в каких-то иллюзиях, согласитесь, так. Но в любом случае, может быть, даже правда открывается, а для вас тогда еще откроется какая-то возможность быстро, может быть, переориентироваться. Или для себя более удобный фарватер какой-то проложить. Или какую-то быстро проблему решить, потому что словно запрыгнуть в последний вагон уходящего поезда может быть, с учетом всех значений, для вас такая ситуация. Что-то неоднозначно, это безусловно. Поэтому, ну, наверное, как наша жизнь. Мы с вами живем в эпоху перемен. И мы могли прежде говорить, нет, вот этого не будет никогда. Время проходит, и мы понимаем, да нет, вот как раз что-то подобное и происходит. Смотрю, что у вас еще совпало. И тут, правда, смотрите, тут такая ситуация, как по судьбе. Вам выпадает крест. Крест – это судьба. Причем это какие-то судьбоносные, как и могут быть извещения, новости, события вокруг вас. Тут и события вокруг вас, мои дорогие, напрямую вас подталкивают принять или сделать какой-то вывод, или принять однозначное решение. Может быть и по части личной жизни, может быть это и где-то пересекается по работе, но у вас еще и солнце. И поэтому, мои дорогие тельцы, насколько малы будут ваши потери или разочарования, настолько велик ваш успех. Это то, что вас ожидает в будущем. Значение Солнца – это действительно какая-то возможность, это иное качество жизни, или вы с чем-то, правда, определяетесь. Вы сами, может быть, и есть и факторы, которые меняют вашу жизнь или воздействуют на вас, но и вы-то сами по Солнцу уже что-то меняете. С чем-то, как я уже сказала, определяетесь. Или, может быть, и адаптируетесь к какой-то обстановке, но и потом сразу организуете свою жизнь в каком-то ином ключе. И весь наш 2025 год, особенно вторая половина года, адаптироваться раз, организовать в каком-то новом контексте или с новыми открывшимися обстоятельствами, событиями свою жизнь и быть счастливым. Основная задача, особенно для вас. И что-то подобное нам как раз показывают карты даже в разрезе этой недели. Но я могу сказать, что или события, или новости, или ваше принятое решение, как вы меняете себя или свою собственную жизнь, что вы будете продолжать, от чего вы отказываетесь. Но вот эти приоритеты, которые будут вами поставлены, они будут продолжаться до конца 2025 года. Смотрю, что у вас еще совпало. Мы можем в нашем пасьянсе соединить крайние ряды по вертикали и по горизонтали. И тогда, мои дорогие, у вас победа. Тут может быть такое, знаете, как не было бы счастья, да несчастье помогло. Вот не случайно же в народе есть такая поговорка. Раньше была, сейчас не знаю уже, конечно. Но, тем не менее, иногда бывает, что в нашей жизни некоторые события, или, как мы видим, вдруг в какой-то момент правду, а до этого словно блуждали в потемках. Да, нам на какой-то период сложновато это все принять, но потом мы говорим спасибо, что это произошло. Ну, может быть, кто-то напрямую будет говорить конкретному человеку спасибо, что ты была или что ты был. Чему-то научила нас та или иная ситуация, обстоятельства. Но мы и вы, мои дорогие, не застреваете. Вы идете вперед. И пока я с вами говорю, я просматриваю, что мы можем еще соединить. Не вижу я еще соединений. И этого вполне достаточно и неплохо
Давайте мы раскроем на картах Таро. Какие-то новости спешат, тем не менее, в вашу жизнь. Или какой-то человек, вот я так вижу по этим картам, по пасьянсу, что, да, какая-то перезагрузка. Пусть не у всех, но для кого-то это важно услышать. И следующая наша карта, что неожиданно изменится. В какой сфере жизни вы будете принимать важные решения. И первая карта будет у нас называться «Что изменит вас?» или какие-то внешние перемены, внешние события. А что измените вы сами? И к чему все идет? Третью карту мы обязательно достанем, чтобы посмотреть, что будет продолжено. Интересно, правда? Знаки судьбы. Что вам нужно услышать, принять во внимание, на что обратить внимание или не упустить? И к чему все идет, как это может быть продолжено. Достанем карты по основным сферам жизни. И первое это у нас дела, работа, бизнес, документы, учеба, согласование, финансы, денежная энергия. И что для вас любовь и личная жизнь. Не видно карту, я уже это обратила внимание, поэтому давайте будем смещать. Итак, что же неожиданно изменится? Что вокруг вас меняется? Ну, правда, маска, семерка мечей. Называют карта вора. Но нигде-то это не прописано, кстати. И есть колоды карт, которые подразумевают забрать свое, мои дорогие. Поэтому кто-то из вас будет забирать свое. Не потому что какой-то хитрый план вы там создали, а потому что, вы знаете, вот, мои дорогие тельцы, вот правда вы кому-то не верите. И для этого у вас есть основания. Скорее всего, вот эта маска или какая-то ситуация для большинства проиграется, что вас уже кто-то прежде подводил. И нужно быть реалистом. Не допустить себе какого-то пролапса, провисания конкретно по финансам или по каким-то согласованиям, не надеть на себя розовые очки или не ждать того, кто не придет. Все может быть. Здесь мы можем, нам могут транслировать люди какую-то красивую картинку, а есть уже опыт, когда вы сталкивались с какой-то подобной ситуацией, и здесь нужно буквально себя спасать. Или не упустить какого-то момента, может быть, и забрать свое, но маску придется одевать. Вы тоже как будто должны быть хитрее, потому что обстоятельства, мы ведь спросили, что меняется вокруг вас, что на вас воздействует и как бы заставляет и вас измениться, мои дорогие. Вот это неоднозначность или конкретно чья-то хитрость, чья-то игра, актерское мастерство. Что же будете менять вы или что будете изменять вы сами? Ну вот, наверное, разные концепции у каждого, но это карта победы. И будьте внимательны. Правда, добрые энергии вам, словно высшие силы, помогают. Это как можем, кстати, расценить как какой-то удобный момент, если что спешит в вашу жизнь. А вот его величество случай тоже где-то спешит. Не случайная случайность или удачное стечение обстоятельств. Победа она есть, но все контролировать. Мы не можем расслабиться. По этой карте, да, лавровый венок есть, достижения какие-то есть, но, опять же, как только ты раскис, или как только ты доверился, может быть, с учетом семерки мечей и вот этой маски, так все пойдет наперекосяк. Будьте внимательны. Эта победа меняет вас. Может быть, меняет даже где-то ваш имидж, ваше самоосознание, вашу самодостаточность. Но есть тот вопрос, который определенно победителем в нем будете вы. И к чему это все идет? Какая-то ситуация, которая может быть и связана, кстати, и с личной жизнью, но тут и с деньгами, может быть, и с работой. Тут у вас все в каком-то клубке может переплетаться, потому что не все однозначно, если мы сравниваем с картами цыганского пасьянса. Но, тем не менее, есть победа. Если даже на личную жизнь, хоть восьмерка пентаклей, это одна из лучших карт в колоде, на работу и на деньги – но тогда над отношениями нам тоже приходится работать. Я думаю, люди семейные, кто в паре, со мной согласятся. Это обязанности. И поначалу, конечно, это эмпатия, это счастье, это эмоции. Потом реальность. И в этой реальности нам приходится
определенную меру ответственности для себя, не только определять, но ее и сохранять, сохранять данные обещания, участвовать в жизни близких людей, своих детей, ну и так далее, короче говоря. Но у кого-то напрямую будет перекликаться вопросы ваших взаимоотношений и денежная история или какая-то работа на дому. Может быть, вопросы касаются непосредственного вашего места пребывания или где вы планируете пребывать, и что-то вы тут можете переиграть. Все-таки по семерке мечей иногда бывает, что мы рассматриваем даже те варианты, которые, ну, как перемещение какое-то предполагают. И для вас, вы знаете, надейтесь сами на себя. Или я сказала, вот эту победу нужно сохранять. И к чему все идет. А вот продолжение вас будет радовать. При этих энергиях, которые я обрисовала, и при вашей настойчивости, одним словом, я всегда говорю по этой карте, продолжай. Или ты победишь, а вы уже победили, или у тебя не хватит терпения. Но это добрая карта, как и на деньги, так и на работу, на какие-то важные согласования, на бумаги, на отчетность или даже на учебу. Карта профессионала и профессионального роста. Знаки судьбы, мои дорогие. Король жезлов. Ух ты. Знаете, тут может быть какая-то даже страстная любовь или какие-то взаимоотношения. Все же лебедь выпадал, поэтому если мы свяжем вот эти два значения, а король жезлов иногда символизирует как раз для моих дорогих девочек, девушек, женщин, ну вот такая страстная любовь или кто-то в ваш адрес проявляется, да, проявляться может активно, может давать какие-то обещания, поэтому будьте осторожны. Почему? По королю жезлов это карта харизматичного лидера. Ну, мы говорим лидер или идейный лидер, или командир, мои дорогие. Но это больше карта того, кто или вдохновляет, или дает приказы, или руководит, будем говорить. Но этот человек не будет делать за вас. И не ждите от него, хоть это может быть какие-то и могут быть обещания, или какие-то совместные проекты, прожекты, предположения. А вот делать придется вам, мои дорогие тельцы. Как правило, король жезлов не участвует, он наблюдает, он руководит. Но какую-то работу он не будет делать за вас. И я так вижу знаки судьбы. Телец, дорогой, надейся сам на себя. Вдохновиться ты можешь. Может быть, ты будешь использовать даже. Потому что у нас вверху карта хитрости. Вам ничего другого жизнь не оставляет. Использовать какие-то контакты. Я вот именно это хотела сказать. Потому что, ну, не все пока однозначно. И, может быть, вам с чем-то это даже предстоит, как или забрать свое, или вот эти контакты использовать для того, чтобы оформить какую-то важную бумагу или провести согласование. Но тут у каждого по-своему. Я не вижу, что вы именно отказываетесь. Но изри ты в корень, будь реалистом, потому что все строится на тебе. И это как, что вам хотят сказать высшие силы, на что обратить внимание. Но к чему это все идет? Вот не допусти какую-то путаницу. Здесь двояко. Если вы позволите себе замечтаться, ну, это будет словно повязка на глазах. Вы чего-то не увидите. А вам, скорее всего, к чему все идет. Мы смотрим на неделю, но, видимо, в мае вы будете делать важный выбор. Мы где-то об этом с вами уже говорили по картам пасьянса. Так вот, если мы замечтаемся, мы словно не видим, что происходит вокруг. И мы, опять же, погружаемся в какие-то пустые надежды. А здесь для вас, если вы будете реалистом и будете правильно оценивать, что происходит вокруг, ваши собственные силы, возможности, ресурсы, таланты, и очень правильно их прикладывать, да, в нужном направлении, вот нам уже об этом сказали, тогда и вывод этот будет, или выход из создавшегося положения более правильный, более очевидный, и тогда это вы будете вот этим лидером. Или есть возможность буквально у кого-то все-таки жезлы, дела, работа, бизнес и деньги. Построить карьеру или для себя какое-то дело, словно, ну, организовать, провернуть, да, скажем так. Хочется мне вот прямо это слово сказать. Почему провернуть? А потому что именно какое-то взаимодействие с внешними людьми, внешними событиями, с какими-то условностями. Может быть, этих условностей у вас будет 1000. Но, тем не менее, и вы ресурсны, мои дорогие. Поэтому не все однозначно. Но в этой однозначности
Вам ангел говорит: тебе, телец, нужно научиться плавать. По-другому у тебя не получится, иначе будет какой-то тупик. Сфера ваших достижений. Доверяйте только тому, что у вас оформлено на бумаге, буквально, мои дорогие. По справедливости аркан – это как правосудие, поэтому оформление каких-то соглашений, подписание важных бумаг, может быть, составление у кого-то отчетности. Кто-то закрыл кредит или, наоборот, собирается как таковой взять, тогда нужно все буквально просчитать. И взаимодействие с людьми стройте из расчета, когда вот этот баланс, да, быть дипломатом придется, но и еще и доверять нужно тем людям, которые проверены, или выстраивать отношения, может быть, искать партнеров, когда есть взаимный энергообмен или есть какой-то отклик. Иными словами, не то, что вам что-то пообещали, а потом растворилось это в пространстве, или человек буквально куда-то пропал, а здесь есть какая-то гарантия. Вот вам нужно в сторону гарантий, в сторону, может быть, подтверждения каких-то законодательных актов или составления важных бумаг, когда у вас больше возможностей для маневра. Основная задача на сферу ваших достижений. И тогда буквально вас и закон бережет, и вы будете спать спокойно. Может быть, кому-то и предстоит, все же мы все разные, у кого-то вопросы, слушания в суде происходят, но тогда я все равно вижу, победа какая-то может для вас состояться в эту неделю. Но и будьте сами реалистами. Сверяйте, может быть, те моменты, пункты, в которых вы сомневаетесь. Но сверяйте не предположениями или догадками, а консультацией у юристов, адвокатов или, может быть, и у чиновников. Вот время расставить все точки над «и», мои дорогие. Как и на работу, так и на сферу достижений, как и на учебу где-то. Или на то, что вы планируете, тоже оттолкнуться от закона, от системы и иерархии. И где-то по карте крест нам об этом тоже говорят. Учитывая это, вот есть судьбоносность момента и путь к солнцу. Ничто и в будущем вас не должно тянуть назад. Не должно быть каких-то возвратов или обраток. Деньги. Не тратьте деньги. Здесь буквально по семерке пентаклей мы садим один пентакль, чтобы вырастить денежное дерево. Поэтому на деньги это добрые дела наспех не делаются. И, может быть, не именно в мае заработала какая-то ваша новая концепция заработков. Или где-то и деньги тоже может быть спорный момент, но здесь вы все больше аккумулируете. Вот на деньги могут быть и задержки где-то в эту неделю. Я могу такое, или вы не получаете, но деньги у вас есть, мои дорогие тельцы. Но ваша задача в кубышку складывать, сохранять, как будто это будет правильно. И, собственно, семерка мечей нам тоже говорит об этом. Предельное внимание к финансам. Деньги в рост, буквально, а предварительно победа. Вы больше, знаете, когда вы имеете деньги, вы имеете больше маневра. Вот это точно, мои дорогие. Вам тогда, может быть, Венера вам буквально помогает. Венера – это не только про любовь. Это еще и про финансы, про благополучие, про изобилие и процветание. Но на личную жизнь выпадает тройка мечей. Увы, эта карта, кстати, не настоящего. Это карта прошлого. Это где-то вот эта маска или где-то вот эта карта семерка мечей, обман, хитрость, манипуляции какие-то. И теперь вот ваш выход на авансцену. Теперь это ваше время делать маски или время себя сохранять. Я именно вижу так, дважды, трижды. Почему? Сейчас вот это какая-то прежняя история, которая вас больно ранила. Может быть, это было, знаете, как символ разрушения в вашей жизни, которое глубоко село в вашей душе. Но эта ситуация вас и научила. И вот теперь это раненое сердце, оно не болит, оно уже заштопанное. Это когда-то был сгусток боли, когда хотелось кричать, плакать от несправедливости, от того, что нас кто-то подвел, или были какие-то внешние события, непреодолимые нами. А вот теперь Его Величество опыт и здоровое равнодушие. Есть в этой карте определенные манипуляции, мои дорогие, безусловно, потому что в этой карте идет выздоровление. Выздоровление через прежнюю, очень болезненную ситуацию, когда мы стали умнее, хитрее, адаптивнее, приспосабливаемся более,
так вот, ну, где-то гибко, безусловно. Вот этот опыт вас чему-то научил. И нам говорят, не повторяй, не замечтайся. Может быть, это и касается не всех. Но я могу предположить, у кого-то какая-то болевая точка, может быть, и по вашей личной жизни для людей семейных, оно тоже присутствует. Пусть это даже не связано, мои дорогие, с вашей сегодняшней историей или с вашей сегодняшней семьей. Может быть, это какой-то прежний опыт, к которому тоже нужно повернуться и где-то что-то проанализировать. Вот есть Его Величество опыт, нам уже не первая карта, не первое значение об этом напоминает. И вы не должны где-то найти старые грабли. Ну вот в целом. И это касается чувств. Давайте мы карту совет достанем. Неоднозначно. Правда, тут ведь и не замечтаться, мы говорили с вами. Здесь есть какие-то попытки конкретного человека для вас что-то тут такое красивое, помпезное, может быть, создать или пообещать. А вот обе карты нам говорят, нет, иначе тут что-то можно пропустить. Давайте карту совет на личную жизнь. Хотя личная жизнь не только про любовь, но прежний грустный опыт вам действительно помогает. Для того, чтобы идти вперед. Рыцарь жезлов, будь готов к неожиданностям. И, кстати, вот по рыцарю жезлов ему нравятся эти неожиданности. Для него любой драйв, лишь бы не стоячее болото. Поэтому кому-то из вас придется быстро собраться и отправиться. И, возможно, совсем не туда, куда вы собирались прежде. Вы что-то будете переигрывать, перестраивать, как бы организовывать, реорганизовывать. Где-то и себя, возможно, изменять. Вы будете именно подстраиваться под те события, которые приходят на ваш порог. И это где-то будет касаться личной жизни. И у кого-то это личная история любви, а для кого-то вопросы дома. Может быть, это вот карта личная жизнь. Не обязательно, ведь это какая-то страсть любовная. Это могут быть еще вопросы, связанные с переездом, местом проживания и вот этой грустной историей. И есть возможности, мои дорогие. Не упусти вот эту возможность, нам говорят карта, потому что по рыцарю жезлов буквально быстро собраться, подпоясаться и отправиться. Давайте достану еще одну карту совет. Да, какое-то важное решение точно вы будете принимать, однозначно. И по тузу жезлов это как своеобразный, может быть, выход из сложного состояния или из сложных у кого-то отношений, или разрешение какой-то проблемы, которую вы будете иметь возможность просчитать наперед. И тут вам дважды, трижды, четырежды именно помогает какой-то прежний опыт. Ну, наверное, жизнь нас не только мучит, но и учит. И тогда всеми ресурсами, вот эта карта победителя, или вот это солнце, вам словно по судьбе взять буквально свою мечту. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые тельцы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.